А может и не сказку, а может непростую, хотим вам рассказать. Ее мы помним с детства, а может и не с детства, а может и не помним, но будем вспоминать. Включай, Гриша! Включай! Почетно и завидно наша роль, наша роль не может без охранников король, когда идет земля. Всегда мы подле короля. Охрана! Встает охрана! Если близко воробей, мы готовим пушку. Если мы подле, взять ее на мушку. Куда идет король? Большой секрет, большой секрет, большой секрет. Большой секрет! А мы всегда идем ему вслед. Деличество должны мы уберечь от всяческих ему ненужных встреч. Охрана! Встает охрана! Если близко воробей, мы готовим пушку. Если мушку взять ее на мушку. Ну ты за бабушка, ну доченька ты моя, ну посмотри, полканушка, красавец, мужичок, приди нам, так послушай отца, богат, знаменит, власть, ну просто, ну слово цени мужик. Не выйду, не выйду! Так, Забава, я тебе как отец последний раз говорю, либо ты выходишь за полкашу, любимчика моего, либо Ваньку твою сгною где-нибудь. И за Вашку дурачка ни за кого не выйду! Ну все, довела ты меня. Сядь здесь, запру, пока не отдумаешься, не выпущу. Охрана! Двери закрыть, ее не выпускать. Полканушка, ну кто так воспитывает детей? Ну вот, мать вся, вот мать. Ну как, ну сразу видно, характер чей? Не моя? Нет, моя, но не моя. Да, стоять! Стоять! Нормально распитаешься, Бадя! Все норм! Нет, Алкаш, ты, конечно, у меня жених знатный, Ну но это да. и забава непроста, согласись. Я что тебе хочу сказать? Может, подарок тебе какой-нибудь, может, письмецо любовное. Ну, что тебе стоит в любви признаться? Мелочь, а вдруг поможет, а? Зай! Какая любовь! Садись, Гриша, Я даже косички Папа своих работает. девочек не дергал. Я не вот эти чувства, мочувства, не. Я люблю. Вот деньги, вот там золото, вот это да, мое. Ну, и власть, вот, Ваня, ты знаешь, как я власть-то люблю. Ну, Волгаш, ну я думаю, справимся. Но ты все-таки подумай, может, как-нибудь решим? Ну там затрем, что нормально. Да чего же мы несчастные цари, нам законом запрещается любить царские
красоты не видал отродясь, и теперь дня прожить без тебя мне не вмочь. Это ж надо влюбился в царскую дочь. Говорить о любви я не устал. Ты меня извини, если что не так. Я такой человек, зря болтать не люблю. Если нужно чего, не горюй, пособлю. Только глаза моргни, поспешу я помочь. Ах, влюбился я Боже в царскую дочь. Эх, забава! Влюбился я! Выходи за меня замуж! Прямо сейчас! Не могу я, Иван. Как не можешь? Меня батюшка уже за полкана дает. За полкана? Да. За него? Да, он такой мерзкий, бродильный, корыстный, злой, не хочу, я смеюсь. Не-не-не-не-не! Забава, сбегать не нужно! Я украду тебя! Так он что это сделает? Ну да, у полкана трудно украсть. Он же богатый, властный. А я что могу? А у меня зато руки золотые. Давай я смастерю летучий корабль. Летучий корабль? Корабль. Так как же ты это сделаешь? Да ты же молодой, у тебя ветер в голове. Что ты говоришь? Я смастерю корабль, увидишь. И украду тебя из этого дворца. Ну, Иванушка. Верь мне! Хорошо. Я выйду замуж за того, кто построит летучий корабль или сбегу. Ну чё, слышал? Построишь, полкаш? Куплю и украду. А ты же помнишь? Все начиналось только с любви. Луч солнца золотого тьмы скрыла пелена, и между нами снова вдруг выросла стена. Ночь пройдет, наступит утро ясное. Знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пора ненастная, солнце взойдет. Солнце взойдет. Петь птицы перестали. Маленький домик, русская печка, пол деревянный, лавка и свечка, котик мурлыка, муж работящий, вот оно счастье. Нет его слаще. Ах, если бы сбылась моя мечта, какая жизнь настала бы тогда. Ах, если бы мечта сбылась, какая жизнь тогда бы началась. Я без поддержки как-нибудь замуж, лишь бы забаву, выгодно замуж. Там мне чтобы полная чаша, вот оно счастье. Сядь, мой полкаша.
новые связи. Вот оно счастье, князь из грязи. Ох, если бы сбылась моя мечта, такая жизнь настала бы. Маленький домик, русская печка, пол деревянный, лампка и свечка, и ребятишек в доме арава. Вот оно счастье, правда, забава. Если бы мечта сбылась, такая жизнь, такая жизнь тогда бы началась. А если бы, Не жизнь была пописана бы, а если бы, а если бы не жизнь была пописана бы, а если бы, а если бы не жизнь была, а если бы, а если бы, а если бы не жизнь была бы песня. А я все равно сбегу. Сбежала. Что за дети нынче браво, никакой на них управы. Мы свое здоровье тратим, Но на это наплевать им. Такая сикая, сбежала из дворца, такая сикая, растопила отца. Нынче детям много надо, и мы танцы до упада, И мы песни до рассвета. а на нас дела нету. такая сикая, Сбежала из
мыслями собраться. Короче, понимаешь, Водяной, влюбился я в одну девушку. А девушка-то непростая. Я? Не-не-не. Девушка, это дочь. Царская. Царская! Вот видишь, простыми средствами тут никуда. Поэтому решил я, чтобы ее вызволить, корабль летучий построить. Дело, говоришь, вам, корабль, да, тебе нужен? Да, поможешь мне? Да, помогу я тебе, Иван, помогу, так Давай. и быть. Ну не так быстро, мой дорогой. У меня есть мечта всей жизни. И я 300 лет не танцевала. Вот если ты, Иван, со мной с Водяной станцуешь, да, вот тогда я тебе помогу. Это, может быть, надо. А, ладно, согласен. Отлично. Ну что делать надо? Я водяной, поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки, да лягушки, фу, какая гадость, эх, жизнь моя жестянка, да ну ее в болото, живу я как поганка. А мне летать, а мне летать, а мне летать охота. Я водяной, никто не водится со мной. Внутри меня водиться, ну что с таким водиться? Противно. Жизнь моя жестянка, да ну ее болото. Живу я как поганка, а мне летать, а мне летать, а мне летать охота. Вгодил ты мне, Иван, вгодил. Так и быть. Отрываю от сердца своего. Это и есть. Лови, Иван, скатерть. Ну что ты не ловишь? Тебе нужно на корабль или нет? Давай, давай. Лови. Еще разок. Это ковер-самолет, Ага. скатерть, самобранка. Да. Сможешь ты своей забаве угодить? Ну, давай попробуем. А чё он не летит-то? Да ты, Иван, дурак! Совсем не понимаешь, да? Нет. Тебе надо пойти вон по той тропиночке. Дальше смотри, отвернулся. Вот в тот гремучий лес. А там волки сидят. Аккуратно. Там живут мои младшенькие сестрички. Да. Они знают заветные слова. Заветные слова. Да, вот они тебе помогут. Вот такие девчонки. Интриговал Водяной. Ну что ж, спасибо за помощь. Пойду я забаву спасать. Спасибо. Удачи тебе, Иван! Русалочки мои поплыли со мной. Я спать.
Ежедневно меняется мода, но покуда стоит белый свет, у цыганки за старой колодой хоть один найдется клиент. В ожидании чудес невозможных постучится хоть кто-нибудь к ней, и распилит она и разложит благородных своих королей. Ну что сказать, ну что сказать, устроены так люди, желают знать, желают знать, желают знать, что будет. Что сказать, ну что сказать, устроены так люди, желают знать, желают знать, желают знать, что будет. Счастье в жизни предскажет гадание, и нежданный удар роковой, дом казенный, здоровый, дальний, и любовь до доски гробовой. Карты старые лягут, как веер, на плато с бахромой по краям, и цыганка сама вдруг поверит благородным своим королям. Ну что сказать, ну что сказать, устроены так люди, желают знать, желают знать, желают знать, что будет. Что сказать, ну что сказать, устроены так люди, желают знать, желают знать, желают знать, что будет. Время рушит гранитные замки и заносит песком города, но для каждого в руках у цыганки не имеет значения года. Сердце млеет, гадалки внимая, и на всех перекрестках земли выражение лиц не меняя, благородным будут короли. Ну что сказать, ну что сказать, устроены так люди, желают знать, желают знать, желают знать, что будет. Что сказать, ну что сказать, Чую, русским духом пахнет! Ой, мужик, русский мужик! Ой, девочки, это ко мне! Это ко мне! Какой себе? Ну, девочки, ну, а как же я? Ведь я же 300 лет ждала! Еще подожди! Попался мой хороший! Лови его! Бабоньки, не бараньте, не бараньте, я к вам по делу. Да по какому такому же делу? Я к вам сестры, старшенькой. По какому такому вопросу? Короче, смотрите, дала мне ваша сестра летучий корабль. Да вот, как летать на нем, я не знаю. Крыльев-то у него нет, наверное, что-то еще надо. Ну что ж, ты думаешь, что надо ему? Не знаю, что сказать ему. Сказать? А, ну это мы быстро, Вань! Была на веселе и летала на песнях, хоть сама не верю я в эти суеверия.
А что за слова-то были? Земля, прощай. Прощай, дурень!
Аленка, для вас пели и танцевали, плакали и смеялись ваши самые замечательные вожатые и воспитатели нашего дружного педагогического отряда. И самое дорогое для них – ваши улыбки и аплодисменты. Встречайте и провожайте музыкальное сопровождение Антон Бабкин. Художественное оформление сцены «Ласточка» Анечка Романова. В роли секьюрити полкана Евгений Колбяшкин и Евгений Колкин. Никогда не дремлющая охрана Его Величества Короля Егор Сияцков, Максим Елецков, он же Макус, очаровательные русалки Анастасия Новомлинова, Екатерина Харченко, Диана Меньшикова. Несравненная, обворожительная, экстравагантная мадам Водяная Валерия Кузнецова. Неугомонные сестрицы-ведьмочки Людмила Маслова, Ксения Бессалова, Арина Простак, Олеся Кутыга со своей атамашей Светланой Клементьевой. Его Величество, царь всего государства, встречайте, Григорий Завьялов. Спутница, великолепная спутница Его Величества, Ее Величество, царица Екатерина Масленникова. Несравненный, но не состоявшийся зять короля, новый русский братан полкан Алексей Тананин. Милая, непослушная, но добрая принцесса Алена Бекетова. Браво! В роли влюбленного Ивана выступал влюбленный Иван Родин. Браво! Хореография всего этого великолепного, веселого балагана Екатерина Масленникова. Спасибо педагогическому отряду. Вы самая замечательная труппа. Браво! Аплодисменты из зала. Они ночью не спят, они стараются для вас. Спасибо. Браво! Молодцы! Минуточку внимания, Орленок. А режиссер и постановщик нашего спектакля Лариса. Бурные овации нашему режиссеру. Спасибо. Снимай.